Он хвастался своей новой невестой, ослепительной, молодой, эффектной девушкой по имени Диана. Он шел с ней по торговому центру, громко смеялся, щедро расплачивался за брендовую одежду, а когда встречал знакомых, не упускал момента, чтобы подчеркнуть «моя Диана, модель». Да, из тех, что на обложках журналов. Александр был тем самым мужчиной, которого когда-то называли перспективным. Умный, амбициозный, талантливый программист, который мечтал построить бизнес, семью и купить дом с садом. Но время шло, а вместе с ним и отношения с Алисой, девушкой, с которой они прошли огонь и воду. Она поддерживала его, когда он ночами писал коды, когда они жили в съемной квартире без горячей воды, когда он тратил последний рубль на сервер для стартапа. Они верили друг в друга. До тех пор, пока не пришел успех. Когда приложение Александра взорвало рынок и им заинтересовались инвесторы, он словно забыл, с чего все начиналось. Алиса становилась все более неудобной в его новой, глянцевой жизни. Она не носила дизайнерские платья, не любила светские тусовки и не умела льстить нужным людям. Он начал все чаще задерживаться, все реже разговаривать. И однажды просто сказал: «Алиса, мы слишком разные. Я иду вперед, а ты остаешься на месте». Она ушла молча, без криков, без истерик, даже без упреков. Только оставила ключ на полке и пожелала ему удачи. Дефис. Прошло 3 года. Александр переживал взлет и стремительное падение. Его второй стартап не пошел, деньги утекали, инвесторы теряли интерес. Остался лишь показной лоск и Диана, которая наслаждалась его остатками. Она любила внимание, путешествия, роскошь, а не самого Александра. И вот, в тот день в торговом центре, когда он в очередной раз пытался утешить свое эго покупками и чужими взглядами, его взгляд зацепился за фигуру женщины у ювелирного бутика. Она стояла в простом, но элегантном платье, держала в руках клатч и что-то обсуждала с мужчиной, рядом с которым даже охранник казался неуверенным. Александр остолбенел. Это была Алиса, но она была другой. Уверенной, спокойной, красивой в той зрелой и гармоничной красоте, которая появляется не от косметики, а от внутреннего света. А мужчина рядом с ней, высокий, сдержанный, харизматичный, держал ее за руку, как самую ценную женщину в мире. Он не мог поверить. Его Алиса, рядом с кем-то другим. И кто этот мужчина? Он подошел ближе, незамечен, услышал, как продавец обращается. «Господин Корнеев, мы уже подготовили украшения для госпожи». Корнеев. Так звали одного из самых влиятельных бизнесменов страны. Магнат, основатель нескольких корпораций, владелец медиаимперии и крупнейшей строительной компании. О нем писали в журналах, о его делах говорили на форумах. И этот человек, с Алисой. Александр не сдержался, подошел. Алиса неловко улыбнулся: «Привет». Она повернулась, удивленно, но спокойно. «Александр, здравствуй, ты здесь. С ним», он кивнул на Корнеева, «это твой муж», ответила она просто, «мы поженились год назад». У Александра пересохло в горле. «Муж». Она вышла замуж за магната. «Рад за тебя», выдавил он, хотя внутри все сжалось. А Корнеев спокойно протянул ему руку. «Приятно познакомиться». Алиса рассказывала немного о прошлом. «Спасибо, что когда-то отпустили ее. Без этого она бы не встретила меня». Эти слова были сказаны без злобы, но они ранили больнее, чем любой упрек. Потому что были правдой. Диана, заметив его отсутствие, подошла с пакетом из бутика. «Саша, ты идешь или мы тут будем стоять?» Она даже не посмотрела на Алису. «Это Диана, моя невеста», пробормотал он. Алиса посмотрела на девушку, потом на него. «Поздравляю, желаю вам счастья», но ее взгляд говорил больше. Он был полон достоинства, не злости, не мстительности, только спокойной силы. Она не держала обиды, не напоминала ему, как он однажды оставил ее, не упрекала, потому что больше не было смысла. Дефис. На выходе из торгового центра Александр не выдержал. «Ты видела ее, как она изменилась. И кто этот мужчина?» Диана пожала плечами. «Какая-то бывшая, да. Ну и что? Главное, кто со мной сейчас, а не кто там был. Не переживай». Но ему было тяжело дышать.
Он понимал, что потерял не просто женщину. Он потерял человека, который любил его искренне, который верил в него, когда никто не верил, который был рядом в трудные времена. И отпустил, ради чего? Ради пустой гордости, ради лоска, который оказался фальшивым, ради того, чтобы казаться успешным, а не быть счастливым. Он вернулся домой, сел на диван и долго смотрел в потолок. Перед глазами была ее улыбка. Та, которая согревала его в самые темные дни. Та, которой теперь улыбался кто-то другой. Тот, кто ценил ее по-настоящему. Дефис. Месяца спустя он все же попытался начать жизнь заново. Диана ушла, когда у него закончились деньги. Стартап он закрыл, долги выплачивал по частям. Он переехал в маленькую квартиру, устроился преподавателем в онлайн-школу. Тихая, незаметная жизнь. Но каждый раз, проходя мимо ювелирного бутика, он вспоминал тот день. И молча кивал самому себе: спасибо, что отпустил ее. Пусть будет счастлива, она заслужила.